Высота у них 4 метра. Так, 12-метровые. Получается 10 метров на 5, 17-я ячейка. 20-я ячейка 12-метровая. 17-я. 18-я ячейка. Так-то вроде все есть. Так что, кому интересно, обращайтесь. Паутина с хорошими карманами, блокада отличная, ветровая защита. Так что, кому интересно, звоните, спрашивайте, что есть в наличии. На ветру карманы стоят. Кинулся. Двенадцать на 4, 10 карманов. Блокада с маленьким узелком. 12 на 4.